Блин. Твою мать, блин! Неожиданно, конечно. Без света вообще чувак отжигает. Надо меня сначала заводить. Блядь! Великолепная кухня, дискотека до утра, каждый день в гриль-баре. Дебил, блядь! Сука! Идут, блядь. Куда ты, блядь? Ебанулись нахуй. Вот, а сейчас они его просто... Твою мать. Эксперименту можно будет дать примерно через год, заключая эксперимент. Честно, бизнес-план основные цифры с рынков, Екатерина Савельева. Сейчас автомобили иномарки. Ой, ой, ой! Ох ты, блин! Ой, ты боже мой. Ёп! ПРСТ. Не поеду я на работу, я уже все. Я заебался. Что-то ебать. Ну ты долбоёб, блядь. Я с тебя балдю, нахуй. И снижает уровень холестерина. Если жир засел в печенках, Гипокард актив. С эльтернитином. Реклама БАД не является лекарством. Блядь. Ебаный в рот, блядь. Ну, блин, они все-таки по 2000. Ни хрена себе. Заебись! Такой маленький город заполонен машинами, да? У нас машина полна. Ух ты, ебать! О, Господи! Вова! О, Господи, Боже мой! Yes.
прошлым и будущим.